Я разный. Я натруженный и праздный. Я цели и нецелесообразный. Я весь несовместимый, неудобный, застенчивый и наглый, злой и добрый. Я так люблю, чтоб все перемежалось, и столько разного во мне перемешалось, от запада и до востока, от зависти и до восторга. Я знаю, вы мне скажете, где цельность? В этом всем огромная есть ценность. Я вам необходим, я доверху завален, как сеном молодым. Машина грузовая, лечу сквозь голоса, сквозь ветки, свет и щебень. И бабочки в глаза, и сено прет сквозь щели. Да здравствует движение, и жаркость, и жадность. Торжествующая жадность, границы мне мешают. Мне неловко не знать Буэнос-Айреса, Нью-Йорка. Хочу шататься, сколько надо, Лондоном. Со всеми говорить, пускай на ломаном, мальчишка на автобусе, Парижем хочу проехать, утренним Парижем хочу искусства разного, как и я. Пусть мне искусство не дает житья и обступает пусть со всех сторон, да я и так искусством осажден. Я в самом разном, сам с собой увиден. Мне близок и Есенин, и Тыман, и Мусоргский, охваченная сцена, и утренние линии Гогена. Мне нравится и на коньках кататься, и черкая перон не спать ночей. Мне нравится в лицо врагу смеяться и девушку нести через ручей. Грызаюсь книги и дрова таскаю, грущу, чего-то смутного ищу, и алыми морозными кусками арбуза августовского хрущу, пою и пью, не думая о смерти, раскинув руки, падая в траву. Если я умру на этом свете, то я умру от счастья.